хороший лоб. Оп. Есть! О, пока Бен 10 рыбачит, я перепрограммирую его грузовик. Ха-ха-ха-ха-ха-ха! Ха-ха-ха-ха-ха! Вот это будет шоу! Уничтожить Бен 10. Грузовик, что ты делаешь? Силач, выбирай тебя! Нет, часы намокли, и я не могу трансформироваться! Мне нужно срочно в мастерскую к Денису! Бамблби готово. Теперь ты можешь трансформироваться в машину. Здорово! Спасибо! Пока! Денис, меня хочет съесть мой грузовик! Что? Уничтожить Бен 10. Теперь ты мне веришь? Ой! Я отключил у него питание. Фух, еще бы чуть-чуть и... Странно, все микросхемы оплавились. Когда я приехал на рыбалку, с ним все было в порядке. Не переживай, сейчас я все заменю. Попробуй ее завести. Может, не надо? Без паники. Работает! Забыл сказать, еще у меня сломались часы. Да, в них много воды. Их нужно просушить. Попробуй трансформироваться. Силач, выбираю тебя. Получилось! Ага, грузовик Бен 10 снова без присмотра. Что это? Бен 10, кажется, кто-то хочет угнать твою машину. Этому не бывать. Далеко собрался, Стив Смит? Так вот, кто перепрограммировал твой грузовик. Нет, это был я. Ты отправишься в полицейский участок. Мы сейчас встретимся, Бен 10. Наконец-то я от него избавился. А что случилось с моими колесами? Не волнуйся, сейчас я их накачаю. Можешь ехать. Отличная работа! И не забывай заехать на техобслуживание через месяц. Обязательно! Фух, пока-пока.